Добрий день! Сьогодні ми приїхали перевірити наскільки сумський національний аграрний університет відповідає статусу вуз для студентів. І так, поїхали! І перша наша зупинка це найголовніше місце для кожного студента. Звісно, це столова. Добрий день. Добре. А у вас є пиріжки з маком? І так, я взяла кекс та компот. Компот наливають як останній раз в житті. Кексик поклали в пакетик, а не, не передають його з рук в руки. За кекс і компот я заплатила 5 гривень 81 копійку, тобто ціни тут дуже що-то там, спробуємо, кекси, Насправді дуже смачно готовить в Национальному аграрному университете. Вот мы и проверили столовые аграрного университета, в который входят студенты, жители Петропавловской, и Кирова и все, кто хочет вкусно и дешево попушить. Идем дальше. Вот мы добрались до второго самого главного места в университете. Это, конечно, туалет. Сейчас мы проверим его. Погнали. Так, умывальники. Чисто, чисто. Вода есть. Краны все работают. Шум от крана, как от вертолета. Мыло есть. Здесь даже стоит стаканчик. Я думаю, я не знаю честно, зачем он, но он здесь есть. Так, давайте пройдем дальше. Ух ты, отличный мужской туалет. Просто прекрасный. Ага, зайдем в кабинку. Хотелось бы проверить ободок, но его здесь нет. Проверим, как оно смывает, работает. Туалетной бумаги, к сожалению, нет. Но это, наверное, и не важно. Так, все. Зачем вторую проверять? А, вторую лучше вообще не проверять. Там вообще по жести все. Университета, да. Мы приедем и будем тут показывать. Это подарок студентам. С кем? Нам просто надо снять аудиторию. Вс. Снимать в аграрном оказалось очень даже проблемно. А кто вы из этого факультета? А мы из педуниверситета. Ну ты он с СДМ. Девочки, просто в связи с войной в стране, понимаете? Кто на кто вышел и... Ну, мы точно на война Ну что, похоже? Нет, при чем похоже, девочки? Успокойтесь. Пакеты мы оставляли. Ну, так нельзя, прокурить. Ну, хорошо, хорошо, скажите. Пожалуйста. Столько, что не пустили в центральный корпус аграрного. Суровая вахтерша охраняет его очень-очень хорошо. Мне кажется, им не нужна охрана в виде там, Соколов, Грифона, ОМОНа, потому что эти две женщины смогут выгнать любого и защитить свой университет. Поэтому мы покажем вам сразу внешний вид университета. Да, кстати, нас назвали военными, нам сказали, что в стране идет война, мало ли кто мы. Возможно, мы похожи на каких-то бравых молодцев, солдат. Поэтому будем снимать внешний вид университета. Это университет, который проводит здесь выпускные свадьбы, дни рождения, любые праздники. Здесь есть все, мне кажется. В этом университете есть абсолютно все. Здесь куча клумб, куча разных каких-то памятников, еще чего-то. Здесь даже церковь есть. Это, ну, церковь в университете, на территории университета. Я просто иду, и мне становится обидно, потому что я живу в селе, и мне кажется, у меня в селе территория меньше, чем здесь. Здесь есть все это, как отдельный город. Мы провели ревизию в Аграрном университете, здесь есть свои плюсы, свои минусы, и чтобы понять, какой же приговор стоит озвучить Аграрному, мы хотели бы узнать мнение студентов можно вас на секундочку задержать? Подождите, на секундочку. На одну секундочку. Про... Скажи, любишь ли ты университет? Свой. Ты любишь свой университет? Нет. Не любишь? Ты его не любишь? Нет. Молодые люди, можно вас на секунду? Скажите, любите ли вы свой университет? Конечно, люблю. Отлично. Так, так. Так, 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 молодой человек, извините, можете сказать на камеру, любите ли вы свой университет? Ну, да. Спасибо. Скажите, любите ли вы свой университет? Аграрный. Аграрный, любите? Да. They love your university. Yeah, yeah, I love it. Извините, могли пару слов сказать? Нет, спасибо. Ну, просто скажите, любите ли вы свой университет? Ребята, извините, извините, подожди, просто, просто извините, скажите, любите ли вы свой университет? Конечно, очень. Очень, даже. Да. отлично, спасибо. Секунду, секунду, пожалуйста, ну пожалуйста, секунду. Вот так вот отвечают на наши вопросы студенты. Видимо, студенты аграрного не особо любят свой университет, потому что очень мало студентов согласилось ответить на один маленький простой вопрос. Но мы провели ревизию в Сумском национальном аграрном университете. Это было тяжело. Нас не пускали в корпуса, студенты не отвечали на наши вопросы. Но вывод экспертов будет такой.